И если неприятная ситуация не разрешается, как у ребенка, так и у взрослого, то кашель может перейти в постоянную привычку, которую будет сложно вылечить. Поэтому, если вы заметили у себя психогенный кашель, вовремя обратитесь к специалисту. Именно к специалисту, который будет работать с головой, психосоматологу, психологу. Я также работаю с данным заболеванием. В шапке профиля прикреплены ссылки, по которым можно со мной связаться и обсудить на бесплатной консультации свою проблему, чтобы понять, какие дальше шаги предпринимать для ее решения.